Итак, к разговору о том, что у вас трещит по утрам при запуске. Имеем фазовращатель от Lancer X. В фазовращателе присутствует такой пин, и есть ответная часть. Когда изнашивается вот этот стопор, без давления он не работает, фазовращатель начинает вот так вот стучать. Далее есть проблема с натяжителями цепи. Как видим, вышел он не полностью. То есть его рабочие части это буквально там 6 зубчиков. Но вот я его сжимаю с усилием, и он не входит. И он в один прекрасный момент заклинил и не отрабатывал.